24 число, июнь. Вчера у меня кончилась зарядка. Работаем на поле 147 гектар, втроем. И работаем, короче, мучаемся. Как я сказал, уже здесь дисковано было один раз в одном направлении. Красная пищикана. Короче, забивать то и дело, крутит. Кучик наделаем мы от души. Пищика здесь большая была. И дискатор забивался. А культиватор у нас волшебный. Вчера за полдня на это поле всего лишь 30 гектар мы скультивировали. Как черепахи ползем. Мы отделились, кто где культивировал, чтобы друг друга не ждать и не мешать. Отрезали загонку. Работаем по одному. Айнур у нас причину пока еще не нашел. Может, не хочет искать. Вчера прошел ночью сильный дождик. Он был, правда, маленечко, от сил минут 10. Но этого хватило тоже. Время уже час. Мы пообедали. И мы еще на этом же поле. На Чудном, блин. Должны были уже давно закончить, каких-то 140 гектаров. Но никак. Час по чайной ложке. Бедная гидравлика же устала. Снимать и опускать культиватор. Большой клинус у нас получился. Дядя Витя нарезал. Это ерунда. Короче, кое-как мы закончили это поле. Время уже 3 часа. Короче, не знаю, что мы тут заделали. Может, видно, нет. Сплошные кучи. Тут тем более рядом вода. Все заболочилось, да. Нет, надо было еще раз дискануть, и надо было бы нормально. Ура, дождик! Ебал бы его в рот, этот дождик. Вовремя мы. О, его второй раз не скультивируют. Белки.
Поехали мы на другое поле. Перегонять негде. В итоге сейчас мы будем топтать рожь, которая вымахала под 2 метра почти. Во времена Сталина нас бы давно бы уже к стенке поставили за такое. Скотины у нас в совхозе не занимаются животноводством, а то бы обкосили бы нафиг. Но у нас такого не было. Последний кровенку то зарезали 1,5 года назад. Чисто зерно. И то, которое топчем вот этим. Прощи, мы плывем! Как по волнам! Будем переезжать через асфальт. Надеемся, лапки не заденет. Нормально. Сами заехал. Все, мы приехали в другое поле. Здесь тоже был подсолнух. Но здесь дисковал Джандир с эскатором лемки. Обработка получше намного. Он тут 2 раза подходил. Толик. Двух направлений, короче. Дождик обложил все. Идет не больно сильный. Меленький такой. Подобие грибного. Приятнее культивировать на этом поле, и как, в котором мы были сейчас. Дождик разошелся, заглушим, поедем мы домой. Бригадир зовет на чай. Но мне впадло идти. Дождик. Алёк, ползи тогда, раз идти А я наоборот хвалю елки, что обработка хорошая. Нет, там хороший, просто это жестко земля зачем-то. А че вы какие маленькие, а? Он сидит на месте. Вот наш Талгат Миньярыч едет. На ХТА 200. Чермете, да. Хуёвский тракторный агрегат. Точно. Должны еще таких 2 штуки прийти. Правда, нет ли? Чермет. Замучился он с приводом вентилятора. Он
надисковал нам это поле, на котором мы целый день проеложили нафиг. В итоге без гектаров мы еще не остались нафиг. Смотрите, вот верхние эти сделать. Надо было на кабину поставить же. Дискатор 4-рядный. Приехал за нами транспорт, пойдем мы домой.